Есть очень много факторов, которые всегда будут приводить к увеличению стоимости камина. Самый основной из таких факторов, который будет намного увеличивать стоимость камина, это рассмотрение камина как основного источника отопления. Не приветствую камин как основной источник отопления. Это нонсенс в 21 веке иметь печное отопление. Многие компании рекламируются как камины для отопления, но я считаю, что они лукавят, потому что если мы даже берем тех же самых немцев, они говорят печь для отопления, а камин для обогрева. Я с ними полностью согласен. Считаю, что камин это дополнительный, вспомогательный, альтернативный источник отопления, но ни в коем мере не основной, потому что если вы будете рассматривать камин как основной источник отопления, это не та конструкция, которая будет вам, а тем более, что основные источники конструкции каминов это конвекционного типа, что именно конвекционным камином вы попытаетесь все-таки отопить дом. Конвекционный камин наилучший способ, как единственный источник отопления, это для дач, там где очень быстро и резко надо поднять воздух, но ни в коем мере как для постоянного проживания. Если мы переходим по комфорту, то наиболее комфортно это все-таки гибридные системы теплонакопления. Тепло можете использовать и конвекционное, точно так же, если не надо, решетки закрыть и использовать. Но наиболее комфортное нахождение возле теплоемких, причем теплоемких печей, которые обеспечивают равномерное тепло, и вы по закладки дров используйте там, например, 2 утром, 2 вечером, уже интервал между закладок 12 часов, но не как конвекционный, там где час-полторы, потому что конвекционный камин, если вы через час или полтора к нему не подошли, температура сразу же резко падает, и он уже по сути остается холодным. Следующий фактор, который будет приводить к увеличению стоимости, это сложность работ. Дальше это переделки. Если вы поменяли какую-то концепцию, если вы поменяли идею или у вас в семье не было одного решения, это все приведет к тому, что вы будете переделать, поэтому стоимость будет увеличиваться. Технические решения по сложности тоже отличаются, поэтому стоимость будет увеличиваться. Автономность работы, когда нету электричества и приходится работать за городом, это тоже все увеличит стоимость. Если по дымоходу вещи, которые увеличат стоимость дымохода, это чем больше высота, тем соответственно выше. Больше диаметр, если мы не стандартный 200 рассматриваем, а 220, 250 диаметр, они сразу непропорционально увеличивают стоимость камина. Маркировки стали, если это касается жаропрочной и кислотостойкой стали, ну не буду говорить там 309 и 10, потому что это крыло от Боинга, а даже там 316 T, 316 миллиметровка увеличивает, но повышает надежность. Соответственно, по дымоходу это практически все устройства, которые тягу создают оптимально. Если дымоход короткий, то вынуждено применять дымосос, позволяет нам увеличить тягу. Или, например, модераторы и стабилизаторы тяги, которые наоборот понизить тягу. Круг дымоходов еще стоит предусматривать противопожарные проходки. Это само собой даже подразумевается. Системы прочистки, обслуживания, отвода конденсата. Это все стоит предусматривать. Устройство сверху, чтобы туда не попадала дождевая вода. Или, например, если у вас сильное влияние ветра, как уменьшить влияние ветра на естественное дымоудаление. Это все будет повышать стоимость дымохода. По каминной топке, что будет увеличивать стоимость? Будет увеличивать размеры. Если стандарт у нас 75 сантиметров и боковое открытие, модификации больше размеров, то есть метровая топка уже создаст плюс 50% стоимости. Угловое стекло, то есть 2 стекла, это плюс 500 евро. Гильотина 500-700 евро в зависимости от конструкции, то есть подъем дверцы вверх. Она может быть не только вверх, в бок, вниз уходить, подниматься, но от бокового открытия сразу же, соответственно, будет увеличение 500-700 евро. Дальше могут быть на эту топку идти какие-то пластины или какие-то модули по повышению ее эффективности. Это точно так же повысит стоимость. Если мы рассматриваем по стеклам, например, сквозная топка, когда стекло напротив одного, увеличит в 2 раза стоимость. Если трехсторонняя топка, П-образные стекла идут, то это увеличит в 3 раза стоимость.
Соответственно, если индивидуальные какие-то размеры или какая-то форма топки, там вообще как бы ограничений нету, и сразу стоимость увеличивается непропорционально. Соответственно, не забываем, что к каждой топке ее еще или приподнять надо, удлинить в высоту, которая есть, стандартные ножки всегда короткие. Это подача воздуха, которая необходима для топки, причем это никогда не входит в стоимость самой топки. То есть, по сути, топка пустая. Мы переходим практически всегда к факторам, которые увеличат стоимость конструкции. Стоимость конструкции увеличивает все системы распределения тепла, так называемая дистрибьюция горячего воздуха. Туда же может входить и дистрибьютор за счет естественного разности давлений, которые выбрасывает, или, например, турбина. Это все увеличивает стоимость камина. Если мы идем в теплонакопительные системы, то, соответственно, это шамотные плиты. Если мы идем в печные конструкции, соответственно, стоимость материалов. Если мы идем в системы с водяным контуром, это буферная емкость, которая позволяет перераспределить нам всю энергию так, как мы хотим. Всю энергию передали в воде в буферную емкость, а, соответственно, с нее уже распределяем куда-то. Дальше же туда входит система безопасности, чтобы вода не закипела, бесперебойный источник питания, чтобы обеспечить нам все-таки электричество, потому что этот камин уже управляется электроникой. Дальше мы переходим к облицовке. Под многие облицовки приходится еще делать какие-то технические решения по усилению конструкции, что опять же приводит к привлечению какой-то спецтехники, которая позволяет это все создать. Любая облицовка, если это касается керамики, это индивидуальная работа и достаточно высокая стоимость. Если мы берем натуральный камень, то это резьба увеличивает стоимость. Это применение современного оборудования с гидроабразивной резкой увеличивает. Или, например, если мы хотим не просто там использовать просто какие-то форматы плитки, а крупные плиты увеличивает. Или, например, если нам не хватает там 2-3 сантиметровых плит, соответственно, использование толстомеров это еще выше. Если из этих толстомеров делается резьба, это еще выше. Использование каких-то эксклюзивных камней, там голубых гранитов или голубых кварцитов выше, оникс выше. Поэтому там как бы ограничения нету и идем выше. Если по металлу, то даже, например, современное очень модное использование меди или стекла. Но опять же, не так много каких-то материалов, которые можно будет использовать в облицовке. Все это будет приводить к тому, что наша цена будет возрастать. Но вот это не озвучивается, но это подразумевается. И практически всегда вот эти факторы будут приводить к тому, что наша цена будет увеличиваться. И никогда не стоит ориентироваться на какой-то стандартный вариант, потому что камин все-таки рассчитывается индивидуально. И от многих вот этих факторов будет итоговый результат иногда очень сильно различаться. То есть между вашей ожидаемой цифрой и цифрой, которую вам просчитали под ваши требования, критерия, может всегда очень сильно отличаться. И никогда не стоит забывать о том, что камин это очень индивидуально. Что же делать и как же быть? Вот этот блок о боли, потому что в этом блоке дам несколько советов, которые, по крайней мере, вам помогут или определиться, или, по крайней мере, найти какой-то алгоритм дальнейших действий. Потому что практически всегда те вещи, которые попытаюсь донести, что камин это непросто. Потому что здесь очень много нюансов, которые все-таки надо предусмотреть. И все-таки всегда лучше все-таки обратиться к профессионалу и тем людям, которые этим занимаются, чем просто к людям, которые находились на стройке. Хотя на стройке очень часто бывают такие моменты, что по сути идет шантаж, когда та бригада, которая с вами работает, которая вам оказывает услуги, как разнорабочие, общестроительные какие-то моменты, ставят ультиматумом вещь, что или чисто шантажируют, что мы забираем на себя камин, но ни в коем степени не будут его делать специалисты, что мы сделаем за дешевле и, по крайней мере, мы находимся на стройке. Всегда маленький совет, консультируйтесь, причем консультируйтесь с самого начала, на этапе проектном, то есть идите с проектом
компаниям обращайтесь и четко знаете, по крайней мере, уже придерживайтесь какой-то идеи, потому что просто какая-то картинка из интернета на телефоне, вот я хочу такой камин, не проходит, потому что эта картинка трансформируется в какую-то концепцию, эта концепция обсуждается, потом она переходит в какое-то техническое решение, и потом это техническое решение уже реализуется. Не с картинкой идите, а идите под какое-то техническое решение, потому что техническое решение, четкое понимание, как делаем, что делаем, когда делаем и в какую стоимость войдем. Бюджет — это вопрос очень интимный и который не озвучивается, но на бюджет всегда надо какой-то рассчитывать и правильно и неправильно озвучивать бюджет на камин, но при этом неправильное решение, когда он озвучен и очень жестко в этот критерий стараются подогнать. Это неправильный вариант. Плюс к этому всегда не забываем, что сумма может увеличиваться из-за переделок или изменений каких-то ситуаций. Если все-таки нету одного какого-то правильного решения в процессе стройки, какой-то из этапов все-таки произойдется переделать, а это приведет к увеличению стоимости. А если на это нету какой-то резервной суммы, никто не хочет жить в вагончике возле недостроя. Но бывают такие моменты, что камин делается на этапе финишном, поэтому та сумма или та концепция или тот бюджет, который выделялся в начале стройки на камин, другая сумма в конце стройки, и бюджет, и рассмотрение какой-то концепции — это две абсолютно противоположные вещи и, соответственно, разный взгляд на, казалось бы, одинаковую конструкцию под названием камин. И старайтесь никогда не делать перекос, когда идти на поводу у дизайнеров, когда они пытаются завернуть какую-то красивую часть, или точно так же у мраморщиков, когда будет преподноситься эстетическая часть, но будет функционал заведомо опускаться. Старайтесь, по крайней мере, чтобы функционал, как резервный, вспомогательный, альтернативный источник энергии, камин все-таки у вас присутствовал, и внешняя картинка, как он выглядел, точно так же соответствовала, по крайней мере соответствовала, но не в коей мере, чтобы не было перекосов. Но не забываем о многих манипуляциях, которые присутствуют. Продать какой-то акционный товар, а потом вы уже этот акционный товар, который не соответствует, потому что иногда составных частей достаточно много, но еще самое главное их между собой правильно соединить, и чтобы итоговые гарантийные какие-то обязательства по итогу не менялись. Имейте всегда резервную какую-то сумму денег, потому что камин делается на финальном этапе. Надо на него рассчитывать. Вы, когда четко проконсультировались и четко знаете, где будет камин, в каком месте, вы понимаете, в какую сумму вы войдете, и вы четко знаете этапы каминостроения. Поэтому, когда закладывается фундамент, вы в место, где стоит камин, не делаете подводку теплого пола, выделяете под это место, подводите туда канал подачи воздуха, и все. Дальше это подготовительный этап. А дальше идут как бы три основные. Основной — это когда делается дымоход, накрывается крыша. Лучше это делать вместе, чтобы не перепрорезать крышу заново. А дальше и потом идет сильный разрыв. К увеличению стоимости будет разбивка на этапы с разными монтажными организациями. То есть, когда мы дымоход даем делать одним, подключение вторым, конструкцию третьим, облицовку четвертым, декорирование пятым. Все вот эти вот разделения на отдельные этапы приведет по итогу к тому, что сумма увеличится. Потому что когда вы работаете с одной компанией, которая может выполнить этот весь комплекс, вы можете наоборот цену понизить. Но разные бригады, выполняя вот этот вот перечень работ, привлекая разные бригады и разных исполнителей на эти работы, приведет к увеличению стоимости. Есть один очень немаловажный нюанс, на который стоит обращать внимание. Это касается практически всех услуг, сферы услуг. То есть, когда вы сравниваете коммерческие предложения, вы сравниваете не цену, вы сравниваете обещания. И это очень важный нюанс и практически очень большая проблема. Потому что в обещании вы не знаете, что вы в итоге получите. Маленький совет. Правильно сравнивайте предложения. Сравнивайте красное с белым, прямоугольное с квадратным, но ни в коем случае не красное с квадратным.
И очень часто бывает так, что именно вы начинаете сравнивать открытые конструкции с теплоемкими печами, то есть абсолютно из противоположных углов и абсолютно из разных конструкций. Точно так же никогда не надо сравнивать камин с какой-то дорогой облицовкой и керамической против буржуйки. Это абсолютно разные конструкции и разный результат у вас будет. Точно так же никогда не сравнивайте черновой вариант с итоговым результатом, финишным, то есть со всем комплексом. Это абсолютно противоположные вещи. Поэтому просьба: сравнивайте, по сути не одинаковое, но по крайней мере не противоположное. Не стоит экономить на дымоходе и на мерах по противопожарной безопасности. Это проходки, разделки, связанные с дымоходом. Проход дымохода через стропильную систему деревянной части дома. Потому что это все связано напрямую с рисками пожара, а соответственно и потери всего имущества. Поэтому тот, кто понимает риски, на дымоходе никогда не экономит. На топке это функциональность и по сути эффективность тепловая. То есть кто хочет экономит, кто хочет нет. На материалах я бы не советовал экономить, потому что это напрямую зависит, через сколько лет вы это все переделаете. Потому что большая часть материалов рассчитана на 3, максимум 5 лет эксплуатации, но ни в коем случае на 10. Лет через 10 вряд ли вы захотите все переделывать, тем более это не просто, что вы какую-то часть достали, а если это еще связано с дымоходом, это надо разворотить чуть ли не треть дома, чтобы сделать полную реконструкцию или полную замену тех частей, на которых вы все-таки решили сэкономить изначально. Ну и точно так же по стоимости работ. Я бы не советовал экономить на специалистах. А здесь второй вариант. Если вы все-таки решили сэкономить, то на стоимости работ, то лучше вникать во все нюансы, подводные камни и тогда уже делать самому, а не привлекать каких-то левых людей на выполнение этой работы, но не профессионалами, но чуть-чуть дешевле. Существует очень такая хорошая фраза в строительстве, что любое Краилово ведет к Попадалову. На всем постсоветском пространстве почему-то существует сравнение по цене, но никогда никто не обращает внимания на стоимости в эксплуатации. А это более важный параметр, потому что я когда-то в Австрии обратил внимание на то, что компании по строительству предлагают дома и рядом же пишут стоимость в эксплуатации ежемесячной, то есть во что будет обходиться эксплуатация этого дома за 1 месяц. Причем очень интересно, чем выше цена на дом, тем ниже ежемесячная эксплуатация. Соответственно, если эксплуатация ежемесячная намного больше, цена на него будет меньше. На это никто не обращает внимания. Но придется менять вот это мировоззрение и сравнивать не стоимость покупки, а стоимость в эксплуатации. Потому что иногда, приобретая и рассматривая перспективу не просто там в 10 лет, а, например, в 20, понимаем, что, например, какой-то из нержавеющих дымоходов нам надо будет поменять. И керамический дымоход в периоде 20 лет будет стоить дешевле, чем 2 нержавеющих. Точно так же на какое-то из оборудований, которое приобретаем комплектующие типа топку, которая выбирается на 10 лет, что по эффективности, по тому количеству тепла и сожженным дровам цифра намного окупится, если мы берем современную эффективную против той, которую мы взяли неэффективную. Плюс у нас еще в недорогой неэффективной сильно возрастают риски, потому что неэффективная приводит к засаживанию дымохода и к вероятности возгорания сажи. А возгорание сажи практически всегда ведет к пожару в доме. Поэтому риск там очень высокий. Стоит рассматривать не стоимость покупки, а стоимость в эксплуатации. Очень часто от заказчиков слышу мнение, вернее слова великого комбинатора, что мне не нужна вечная игла для примуса, я не собираюсь жить вечно. Но парадокс того, что 10 лет проходит очень быстро, а тем более 15 или 20. Если вы не предусмотрели эксплуатацию или, по крайней мере, какие-то вещи на этот срок эксплуатации, приведет к тому, что вы будете это менять, заменять и особенно переделки. Хотите приобрести дорогое задешево, то вы всегда приобретете дешевое задорого. То есть к этому относятся дымоходы из асбестоцементных труб, к этому относятся открытые конструкции каминов, к этому относятся дымоходы с 400-й маркировкой стали, к этому относятся
толщина стали меньше миллиметра и сваренная не заводским швом, а завальцованная. К этому же относятся каминные топки практически все в ценовой категории до 1000 евро. К этому же относится базальтовая вата в конструкции. К этому же относятся очень много недорогих комплектующих для конструкции, для подключений, для развода воздуха. То есть это все, что в течение 10 лет придется заменить. То, что неэффективно, и это все ненадежно, недолговечно, ну и, соответственно, в пределах 10 лет небезопасно. Поэтому, если вы на этом хотите сэкономить, в результате 10-летней перспективы вы на этом потеряете, потому что практически все, что я перечислил, приведет к тому, что вы вынуждены будете или это переделать, или, по крайней мере, совсем по-другому на это посмотреть. Потому что, когда вы увидите, как работает или насколько эффективна современная конструкция, и современные топки, безопасные дымоходы и красивые облицовки, то у вас абсолютно другое представление будет о современном камине. Когда мы глубоко погружаемся в процесс и когда мы понимаем все подводные камни по стоимости камина, по бюджет, на который надо ориентироваться, мы уже начинаем четко понимать все-таки, за какую цену что мы получим и какие нюансы у нас все-таки будут в конструкции или наоборот их не будет, или как нам минимизировать риски или вообще их не допустить, чтобы не было ни переделок, ни пониманий в конце. Но вот это все приводит к тому, что мы непроизвольно начинаем ориентироваться на другую цифру. Любое понимание, вникание в процесс, вникание в проблемы приводит к тому, что цифру бюджета мы начинаем непроизвольно увеличивать и смотреть на более качественный, более современный товар и с ценником чуть-чуть выше, чем тот, на который мы рассчитывали.